Всем привет! В данном видео мы запустим и проведем, точнее запустим с самого начала эксперимента. Пользователи в закрытом чате решили потестить зависимость от расходников, на какие регистрируются аккаунты, зависимость от них, возможность набирать аудиторию. То есть, смотрите, у нас аккаунты зарегистрированы на украинские прокси, аккаунты зарегистрированы на индонезийские номера. Задача получить аудиторию на аккаунтах Соединенных Штатов. Вот этим мы займемся, заодно просто научимся запускать несколько действий подряд. То есть выставим расписание, которое у нас аккаунты будут первую неделю, а то и две работать с данными настройками. Итак, открываем нашу панельку. В нее мы загрузили прокси, в нее мы загрузили аккаунты. 300 штук я сейчас загрузил, из них часть сейчас улетит в бан, потому это аккаунт сразу после регистрации, не валидированные, то есть не проверенные, часть будет забаненная. Сделаем нужные нам списки. Что мы будем запускать? Сейчас наша задача начать работать с новорегами. Значит, нам нужно настроить сам запуск, это режим логин. Нам надо настроить будет фарм, прокачку кук у профилей аккаунтов. Нам надо будет настроить прокачку интересов у аккаунтов. Нам надо будет настроить начало инвайтов для наших аккаунтов, то есть получение первой нужной нам по геоаудитории. Итак, аккаунты мы поставили, прокси установили, настроили. Сервер у нас USA называется, назвал я его. Группа аккаунтов тоже USA. У нас идет сервер USA, группа USA. Настраиваем наш шаблон, указываем рабочую папочку, указываем имя сервера, указываем домен, указываем капчу, телефоны, откуда брать в случае смс-сервиса API ключ. И указываем, где будут лежать у нас фотографии для селфи. Так как у меня сейчас все аккаунты женские, одну и ту же папку указал, то есть для всех. Там у меня находится куча женских фотографий. Аккаунт на данный момент просто зарегистрированный на телефоны, пока почту не привязывали, ничего не привязывали. Единственный минус, так как у нас из-за обстановки в стране свободных у меня ресурсов нет, все в заказах по регистрации аккаунтов. Поэтому я взял просто из уже зарегистрированных у меня аккаунты с именами кириллистическими, то есть с русскими именами. Посмотрим, как американцы на русские имена и фамилии реагируют. Все, здесь это мы настроили. Идем в нашу панельку. В панельке выбираем аккаунты. То есть вот наша группа USA, она у нас одна. Показывать, чтобы все показывал. Выделяем все аккаунты. Вот выделили их все. Аккаунт, видите, я еще не запускал. То есть их закинул, но еще не запускал.
И добавляем задачи. Задачи, как мы говорили, у нас логин идет. Настройка инвайта, так как у нас инвайт присутствует. Farm Cook, прокачка интересов и прокачка свежих аккаунтов, новорегов. Ставим вот эти вот режимы. Добавить задачи. Логин. Сбор информации одноразово. Инвайтов не больше 50 в сутки. Друзья пока принимать не будем, поэтому не меняю. Лайки я ставлю не больше 25 в сутки, чтобы не попасть на бан когда аккаунты просто гуляют в ленте, там лайкают в ленте посты. Комментировать мы пока не будем, поэтому оставляю. Личку не будем использовать. Запускать не ранее, чем через 1200 секунд поставлю. Если нет аватарки, установить. Аккаунт у нас женский. 15 секунд подождать после окончания работы. Активирую. Глобальные настройки инвайта. Прокачка новорегов. Остальные стопы. Farm Cook. Сейчас покажу. Я сделал список. Для этого список сайтов создал. Это 1000 сайтов с установленным пикселем Facebook, чтобы аккаунт, чтобы Facebook видел аккаунты. Вот я его указываю, этот список. Сайты пускай обходят от 3 до 5 сайтов за раз перед началом работы. Активируем. Прокачка новорегов. Для этого режима нам надо кого приглашать. Смотрите, я опять же создал список ID. 30 тысяч записей загрузил из базы, которая доступна для всех наших пользователей. Тут люди с Нью-Йорка. Напомню. Имя, фамилия, точка с запятой, ID. Вот. Там их в этой базе нью-йоркцев больше полумиллиона, 30 тысяч за глаза больше, чем надо, пускай будет. Оставляем 30 тысяч. Вот, этот список у нас ID USA. Вот его указали, ID USA. Гео. Географию давайте мы сейчас возьмем, начнем работать по Нью-Йорку. Опять же, у меня создан список. Я его назвал Нью-Йорк, назвать как угодно можно. И там у меня единственная запись Нью-Йорк. То есть у нас будет с Нью-Йорка приглашать. Вот смотрите, тут внимание ваше. Дело в том, что у США нет такого, что там написано там USA или еще что-то. У США в географии прописывается город и штат. Вот я прописал просто Нью-Йорк, он будет искать либо в городе, либо в штате у аккаунтов Нью-Йорк. Все. Указали этот список. Инвайтов давайте будет за один раз 7 штук. Паузу секунд 5-10. Отвечаем, что знаем человека. Таких предупреждений пускай будет 7 до окончания работы. В день будем запускать не более 5 раз. Нажимаем Activate. Вот у нас задачи созданы. Все настроено.
сейчас мы просто запустим уже наш шаблон. Напомню, то есть настройки вот такие. Потоков я поставлю 10. Сколько делать? Ставлю -1 и запускаю. -1 обозначает, что он будет работать беспрерывно. То есть, если бы я поставил там 10, то у нас 10 задач выполнилось бы, и на этом остановилась работа. Я ставлю -1. Это будет аккаунт работать беспрерывно. Посмотрим мы теперь на них, сколько там друзей появилось, кто-то задружился, кто-то не задружился. Посмотрим, появилась ли предложка дня через 3-4. Может дольше, может меньше, по причине по какой не могу сейчас прогнозировать, так как, опять же говорю, прокси у меня украинский, а у нас в Украине свет отключается, поэтому сколько часов в день будет работать комбайн, я пока спрогнозировать не могу, к сожалению. Вот. Пока не могу спрогнозировать, но будем надеяться, что что получится достаточно побыстрее продемонстрировать. Все, ждем. То есть сейчас у нас сначала идет, как вы видели, в урок и в работе рандомная пауза перед запуском аккаунтов. Затем аккаунты начнут запускаться, которые забайнены. Будут отмечаться, что они забайнены. Ну, если не получится пройти разморозку с помощью телефона или отсылки селфи. Вот они начинают у нас потихоньку аккаунты работать. Паузу выдержали там до минуты до запуска. Это для рандомности. Вот аккаунты начали работать. Смотрим, что происходит. Вот видите, то есть имена русскоязычные, но будем искать для работы людей с Нью-Йорка. Можно, вы знаете, в Zen постере увеличить, смотреть, что происходит с аккаунтами. Для этого просто заходим в вкладку инстансы, нажимаем. Вот видите, вот сейчас, вот, кстати, вот демонстрация. Сейчас идут эти вот индонезийские друзья. Мы их не приглашаем, они нам не нужны. Не нужны. Нам нужны будут только потом американцы. Поэтому сейчас никаких друзей добавлять отсюда не будем. Мы будем добавлять только нужных нам. Вот смотрите, тут этот аккаунт будет заполнен. Ну, они сейчас все заполняться будут еще аватарками. Вот видим аккаунт, который заблокированный. Когда он заблокированный, посмотрим. О, еще. Это у меня из какой-то старой пачки, видите, еще 10 ноября был аккаунт заблокированный. Он сейчас капчу попытается разгадать. Капчу я сейчас не подключил, поэтому просто сохранится, что капча не разгаданная. Извините. Вот они у нас, аккаунты пошли в работу. Вот сейчас заполнится аватарка. Аватарка сохраняется в базе, чтобы вы потом могли в панели увидеть, какая аватарка у какого аккаунта. Вот. Аватарка заполнилась.
Вот в таком режиме, то есть потом сейчас они начнут приглашать друзей. В таком режиме, я думаю, 3-4 дня, когда будет уже нужная нам предложка. Ну и потом остальные режимы тоже я вам покажу. Это как заполнить аккаунт, чтобы указать город, место работы и все такое прочее. Это тоже нужно для того же самого инвайта, не помешает. Ну и вообще для траста аккаунта тоже лишним не будет. Вот, аккаунт запустился. Сейчас он, вот, пошли аккаунты по сайтам гулять. Нажимать где возможно, то есть, чтобы куки сохранялись. Вот. Это тоже на разных сайтах сохранения, такие вот гуляния по сайтам по-разному приходится, поэтому тоже добавляю потихоньку, как находится. Все примерно такое. Вот они, видите, идут по разным сайтам. Гуляет. А потом будет приглашать друзей. Дождемся. Давайте дождемся, чтобы отработал аккаунт. Что делаем мы сейчас, еще раз повторю. Вот эти вот действия, которые сейчас сделали, мы, первое, заполняем аватарку. Второе, мы прокачиваем у аккаунта куки, чтобы больше траста было у аккаунтов. Затем мы гулять сейчас будем по ленте, лайкать посты, получать себе интересы, чтобы Facebook начал рекламу показывать. Вот. И потом мы приглашаем друзей с нужной нам географией из Нью-Йорка. Задача, чтобы у нас через несколько дней Facebook дал предложенных друзей, начал предлагать тоже с Нью-Йорка, чтобы мы начали уже их приглашать. А потом мы будем приглашать уже из других локаций, ну, с другими алгоритмами. И получим в итоге аудиторию нью-йоркскую. Для чего данное более актуально? Это актуально для дейтинга, например. То есть мы, когда будем размещать, мы можем разместить посты в аккаунтах и потом инвайтить людей с нужным нам гео, с нужной нам географией, чтобы они наши посты видели и переходили по ссылкам. Это как пример. Ну а также, то есть это под любую деятельность, так получаем аудиторию с нужной нам страны. Также потом покажу, как можно аудиторию, например, отрезать только женщин или только мужчин, то есть приглашать с геоопределенным. Но опять же, повторюсь, вы потихоньку готовьте для аккаунтов, чтобы не просто, если вам нужны крепкие аккаунты. Вот видите, сейчас начало приглашать. Вы готовьте контент, чтобы аккаунты интересные были, чтобы туда чего-то, ну, чтобы не просто пустые, чтобы людям было интереснее, чтобы они подписывались, чтобы у вас на аккаунтах друзей больше появлялось. Все, вот у нас ищется сейчас друзья именно с Нью-Йорка, и будет приглашаться именно с Нью-Йорка. Все на этом. Вот видите, раз пригласил, вот он, нью-йоркский парень. Да, вот Нью-Йорк, Нью-Йорк. Вот.
на этом данное видео, наверное, заканчиваю. Примерно вам все понятно, надеюсь. Что непонятно, спрашивайте, не стесняйтесь, в личку, в Telegram. Вот, я, как всегда, на посту, как техподдержка, всегда все расскажу, покажу, поделюсь опытом. Всем спасибо.